Первое. Стоп, аварийный останов. Второе. Сжатие и разжимание пальцев для команды натяжка стропов или медленный подъем. Третье. Подъем, опускание. Четвертое. Перемещение в указанном направлении. Пятое. Сигналы одной рукой, когда вторая на голове, поднять стрелу, опустить стрелу, поднимающаяся стрела. Шестое. Сигналы одной рукой, когда вторая на голове, выдвинуть стрелу, отодвинуть стрелу, перпендикулярная стрела. Седьмое. Ко мне, от меня, сигналы обеими руками. Восьмое. Прекращение действий.